Нет следов, кроме птичьих, на этом снегу, что лежит между лесом и нашим жильем. Здесь не рады друзьям, впрочем, как и врагу, потому что с тобой наконец-то вдвоем. Хорошо, что никто в этот дом не придет. Занесло теплым снегом дороги давно, позабыв, что у времени твердый отсчет. Словно в зеркало днями глядимся в окно. С каждым днем все прозрачнее воздух и взгляд не пронзают ни плоти, ни душу, ни чью. А прозрачные взгляды о чем говорят? Надо вспомнить, а я вспоминать не хочу. Что такое любовь, объясняет любой, взятый вовремя с полки толковый словарь. Но когда обретаешь в ответе покой, своевременно книгу на место поставь. Но откуда в идиллиях наших ночей предрассветная страсть и внезапная злость? Кто проситель из нас, кто скупой казначей? Для кого этот фарс отыграть удалось? Так скажи, неужели все это для нас? Правда книг и глухое молчание вдвоем, и нетронутый снег за окном про запас. Неужели мы все это переживем? Но не задан вопрос, не угадан ответ. Значит, снова любовь создаем из-за пола. И по длинному ряду глупейших примет ожидается в наших краях снег.